И это новый объект. Кирпич ручной формовки, царский, бэушный. А что будет дальше? Продолжаем. В этот раз у нас будет очень интересная арка, ровная понизу и полукруглая поверху. Посмотрим, что из этого получится. Итак, первый клейменный положен. Герб Российской империи. Но такой поставить только стоя. Завершили обкладку каменной топки царским старинным кирпичом ручной формовки. В старинном кирпиче есть коллекция печатей разных производителей, разных эпох времени. Клеймо имперский орел в крайнем положении, имперский орел в горизонтальном положении. Некоторые кирпичи, чтобы не делать выпилы, мы обрезали под размер стандартного кирпича. Также на боковых стеночках кирпичи склеены. Смесь остановить супер белая, сделать такую интересную арочку, прямое перекрытие параллельной топки, а верх сделан был полусводом. Интересное решение, какое мы применяли в первый раз. И всю эту конструкцию мы по прямой продлевали на все 6 метров. Внутри дымоход из нержавейки, сэндвич с переходом наверх уже кирпичом. Чтобы изготовить такую модель в 4 дня. Полное видео будет выложено на YouTube, фотографии ВКонтакте, в Одноклассниках. Facebook, Instagram уже, наверное, не получится. Мы завершаем этот объект и продолжаем двигаться дальше.